Всем привет, с вами Кузя с канала ЛПС Джулия и мой друг Васёк. Привет, Васек. Здравствуйте. Я хотел бы задать вам вопрос, а точнее, скорее, задание. Кузя, сможете ли вы нюхнуть попой цветы с двухметровой высоты? Ну, это же стишок. Знаете, мне как-то клевать немножко. Совсем чуть. Я не знаю, но это в другой вообще программе. Что другого? Я задал задание, которое я хочу. Чтобы вы выполнили. А, я упал. Кто-нибудь поднимите меня. Звезду Ютуба уронил. Простой, простой Давайте. Блин. Весь мой... Что Вы испортите весь мой шикарный голос. Это вообще то в другой программе. Сейчас я благодарю своих друзей, подписчиков за то, что их уже 10. Ну, благодари. Задание да, выполнять не буду. А, ну, тогда ты не кролик. Почему ты Не падай! Почему, почему ты упал? Когда я упаду? Ну все, мы вроде бы встали. А, Мне да... просто не нравится стоять на вашей сцене. А, знаешь? Это ты иди в твою школу и прости своих одноклассников, чтобы они. Папа, не хулит цветы с двух метровых высокий. Эм. У меня нет um, слов. То есть принес... принесите нам сценарий табуретки, пожалуйста. Он падает. Поддержите меня, пожалуйста. Поднимите кто-нибудь. А, мой голос, мой голос, что с ним становится? Ты один, чувак. Прощай. Я тебе что? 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 Я, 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 я что-то не понял, а? Чуть-чуть, куда ты пошел, а? Куда, куда ты пошел, а? Еще и декорации, смотри, вообще прикольно. Ну все, мы вернулись, мы типа такие интеллигенты, все, декорации установлены, нормально. А Так, и сегодня мы хотели бы обсудить а некоторые... А ну, я с аватарю Мы сегодня выходили. Блин, э, я путаю, дайте мне сценарий! Нету сценария! А, я бы хотела вам сказать, что появится куча новых программ, с вами будет еще сниматься Васек и, и много других, потому что каникулы, много новых сериалов, программ. Я надеюсь, вас там. Больше. Но мне не пад, падай, Кузя, не падай. Ну как можно не падать, когда у тебя 10 тысяч подписчиков? 10 тысяч, да, ну 10 тысяч. 10 подписчиков. Конечно, Что, это... 10? Ты мне говорил 10 тысяч! Не падай, ты не... Не надо нервничать, декорация падает. Сорян. Я хотел сказать... Чтобы... Ты меня соврал, я думал 10 тысяч, а ты мне сказал всего лишь 10, ну блин. А что я могу сделать? Ой, то есть наоборот. Ладно, я путаюсь. Господи. Так, ну первое это... Сделай это Кузя. То есть вы будете мне писать самые ваши хорошие задания. Я буду выполнять. Сейчас близко моих глаза. А вот. Со мной будет сниматься потом новости с Кузей, Со мной будет сниматься воселк прям как сейчас, только будет получше. Экранчик. Потому что сейчас мы снимаем без сценария. Без... Не запланировано. Да, мы не знали. Я думала, что у меня только 9 подписчиков. А на самом деле вас 10 уже... Господи, я сошла с ума. Я сошла с ума. А так, я в мужском роде. Ладно. Вот. А, ну, скоро каникулы, я вас поздравляю. Если вы за завершаете эту отличную четверть с хорошими оценками, если с плохими, пожалуйста, вы можете исправиться, потому что это оценки, тут ничего страшного нету. А, Всего вот. лишь оценки, ну да, конечно. А потом принесешь двойку. И все. Сорян за э, такой Ну что я говорю только про... У нас там беседа... Два сценариста за камерой. И поэтому нам не очень удобно тут снимать. Ага! Это не ты. А тебя? Они наши хозяйки. А да, лишь... Почему мне?